Ранее э, Дизельного туфли Всего последующим последующем Все покинутся Ваню возле флажка. На защиту крови. Внимание всем! Я подполковник который прибыл к месту пожара, беру руководство тушением пожара на себя. Пожарные учения проведены с целью отработки действий персонала работающего здесь на предприятии и сотрудников оперативно-спасательной службы в случае возникновения пожаров и других чрезвычайных происшествий. В целом цели и задачи, которые ставятся, выполнены. Особое внимание обращалось на действия добровольной дружины на объекте, также соблюдение мер пожарной безопасности на объекте персоналом инженерно-техническим персоналом и рабочими данного предприятия. Значит, данный объект является объектом повышенной опасности и согласно расписанию выездов Николаевского гарнизона по второму номеру были привлечены 6 единиц техники и более 30 человек личного состава. С поставленной задачей лист состава оперативно-спасательной службы справился на оценку хорошо. Отмечается, ну, недостатки, которые были, мы уже разобрали. Крайне важно чтобы люди четко знали, понимали, что надо делать, когда возникает какая-то нестандартная ситуация. И, опять же, чем чаще, тем больше мы будем проводить учебных тренировок, тем спокойнее будут люди себя чувствовать на производстве, и они будут понимать, что все-таки они подготовлены к любой нестандартной ситуации. И это, в первую очередь, это здоровье и жизнь наших работников. Проведение вот этих гарнизонных учений, вообще проведение всяких различных учений, они позволяют нам, позволяют нам выявить, скажем, в первую очередь, те недоработки, невыполнение или нарушение каких-либо требований инструкций, директив. И в результате учений, при подведении итогов, которые уже как бы состоялось, мы видим, над чем нам надо работать дальше». И поэтому уже в своей работе мы уже будем планировать, чтобы в следующий раз, если будут проводиться учения, у нас уже этих недостатков, как говорят, не было.